заболевания сердечно-сосудистой системы молодеют. Но здесь очень важно сказать, что есть те факторы риска, которые действительно не зависят от нас. Это, например, возраст. Это та же наследственность. Конечно, если у человека в роду, у родителей, у бабушек, дедушек были ранние инсульты, инфаркты, это уже предрасполагает его к более ранним таким же последствиям, за которыми надо следить. Но речь, скорее всего, идет о тех факторах риска, как мы говорим, которые модифицируемые, то есть которые подвергаются каким-то нашим изменениям, если мы можем это контролировать и захотим. Ну, что я имею в виду? Это прежде всего стрессы, потому что это очень большой фактор риска, особенно в сегодняшние дни, когда человек хочет много успеть, хочет быть успешным, и, конечно, мы сталкиваемся с большим количеством стресса, чем раньше. И если говорить о сердечно-сосудистых заболеваниях, а это адреналин, который вызывает внезапный спазм сосудов, и даже при том, что они могут быть очень здоровыми, это может привести к тому, что приток крови и кислорода к миокарду снижается, и это может вызвать тот же инфаркт. Это малоподвижный образ жизни, опять же связанный с передвижением, с возможностями, да, которые у нас сейчас есть. И надо сказать, что в наших силах, конечно, сейчас заниматься активно физическими упражнениями, это сейчас пропагандируется, это все знают. Это даже активная ходьба быстрая, да, до 10 тысяч шагов в день, более 10 даже, рекомендуют, конечно, врачи. И это тоже важно, это то, что мы можем контролировать. Например, та же проблема лишнего веса, и которая влечет за собой развитие там, сахарного диабета. Это тоже доказанный фактор риска того же атеросклероза. И вот мы говорим о том, что сейчас, конечно, больше людей, которые имеют эту проблему, а значит, она тоже молодеет. Но здесь тоже в наших силах, конечно, все контролировать. Известные и опять же, физические упражнения, диеты, здесь можно не останавливаться, но обязательно важно вовремя за этим следить человеку. Что еще? Это курение. И здесь важно сказать, что это очень отдельная большая проблема. И я уверена, что сейчас те люди, которые меня слушают и при этом курят, они вот дальше, как любого другого врача, послушают и пойдут, я думаю, что закурят очередную сигарету, потому что они могут даже сказать про то, что есть те, которые в 40 лет умирают, не попробовав курить. Есть те, которые долгожители, живут 90 лет и курят каждый день. Но я хочу сказать о достоверных данных и о независимой связи именно курения, как независимого фактора риска и развития атеросклероза. И поэтому, опять же, в наших силах и в силах любого человека, даже который имеет эту зависимость, чем раньше он бросит, тем вероятнее, что продолжительность его жизни продлится. И последний, наверное, такой важный фактор – это артериальная гипертензия. Потому что действительно сейчас артериальное давление – это проблема многих людей, молодых людей. Но что сделать можем мы, любой человек, это обратиться вовремя к специалисту и, если уж есть эта проблема, принимать препараты. Потому что чем моложе возраст, тем нам легче переносить повышенное давление. Нам кажется, что мы можем и так справиться, да, и многие люди ходят с ним, даже если у них 150, 160, они все равно работают, но мы забываем о том, что при этом наша сердечная мышца, как и любая другая мышца при нагрузке, работает с большей силой, она разрастается, и это приводит, как мы говорим, к гипертрофии миокарда, и это тоже все риск раннего инфаркта прежде всего. Поэтому принимать таблетки в небольших дозах. Сейчас есть препараты, которые имеют минимум побочных эффектов. Не надо этого бояться. Но это однозначно предупредит вот эти неблагоприятные последствия. Была такая волна, которая говорила о том, что действительно эти кроверазжижающие препараты, это аспирин и его аналоги, они предотвращают развитие неблагоприятных осложнений. Здесь надо понимать, что в одно время люди начали принимать эти препараты вот в таком возрасте, как 45-50 лет, и мы столкнулись с аспиринизацией, которая привела к большим последствиям негативным, а это язвенная болезнь желудка. Это вообще проблема с желудочно-кишечным трактом, потому что это небезопасные препараты, естественно. И мы столкнулись с повышенной заболеваемостью и смертностью в этом направлении. Поэтому существует такое понятие, как первичная профилактика и вторичная. Первичная – это направленная на
предупреждения болезни. Вторичное – это если уже болезнь есть. Так вот, аспирин, его аналоги показаны при вторичной профилактике. То есть если человек уже, к сожалению, перенес инфаркт миокарда, инсульт, если были какие-то оперативные вмешательства, шунтирование, например, да, тогда ему показан аспирин. Просто так, без факторов риска, просто потому что у вас 45 лет возраст или 50, нет смысла принимать этих препаратов. Это на самом деле так. То есть, в принципе, мужской пол – это тоже тот фактор риска для населения, который мы оцениваем, потому что мужчины больше подвержены заболеваниям сердечно-сосудистой системы. Но вы правы, что есть такая тенденция все-таки среди мужчин, что они, ну что ли, как-то меньше обращают внимание на первые звоночки, которые очень важны. Все-таки женщины как-то более к себе внимательны, щепетильны. Там жена может заставить мужа обратиться, а вот сам мужчина где-то, может быть, просто закроет глаза, где-то ему, может быть, будет стыдно, кто-то боится врачей, кто-то просто не любит, не хочет ходить на прием. Здесь масса причин, но проблема одна, что заканчивается это все уже инфарктом, реанимацией, заканчивается тогда, когда уже сложно в полной мере оказать ту помощь, которая бы привела к нормальному образу жизни. И, к сожалению, бывает инвалидизация и так далее, она часто. Поэтому что хочется сказать? Мы все должны быть внимательны к своему здоровью. Организм всегда подсказывает, всегда дает первые звоночки, по которым мы можем где-то догадаться, что лучше сейчас пойти к врачу. Если человек почувствовал какой-то дискомфорт в области сердца при выполнении обычной физической нагрузки, которую раньше он выполнял абсолютно спокойно, например, подъем по лестнице, например, подъем в горку, например, более быстрая ходьба, где надо просто даже подбежать, не говоря о том, что если это физические упражнения. Например, если это сопровождается не только болью в сердце, но и одышкой, нехваткой воздуха. А, кстати, что такое боль в сердце? Это не когда сердце колет. Когда оно колет, самое меньшее, что мы можем подумать, что это действительно проблема с сердцем. А вот когда человек ощущает жжение в области грудины, сдавление, подчеркиваю, не обязательно в области сердца, это может быть в области грудины, под лопаткой, в области челюсти нижней слева, в шее слева, в левой руке. Даже так может проявляться боль в области сердца. Так вот, если эти все симптомы сопровождаются вместе с физической нагрузкой, особенно, да, это звоночек, когда надо обратиться к врачу. Я не говорю, что это только единственные жалобы. Конечно, их много, и те же жалобы с артериальным давлением, когда у человека болит голова при этом, когда есть головокружение, когда мелькание мушек перед глазами, это тоже все очень важные симптомы. Но если мы говорим конкретно о сердце, то первые звоночки такие.